Так, значит, продолжаем. Чтобы снять компрессор, надо снять стартер. Иначе компрессор цепляется за втягивающий стартер и не выходит. Вот я сейчас стартер снял. Смотрите, крепится на вот этих трех шпильках. Вот раз, два и вот вверху третья. Вот к этой шпильке P-Station подлезать очень плохо. Так, ну как-то я тут умудрился, подлез. Теперь, значит, сейчас у меня компрессор уже откручен. Сейчас лезу наверх, пробую его целиком сдернуть. Крепление, значит, компрессора. Вот болт. И вот здесь вот чуть выше, ну вот там. Сюда, наверное, я его не подлезу, не покажу. Вот край там, край чуть-чуть видать. Вон там шпилька торчит. Вот здесь вот шпилька. И сверху там еще. Ну, сейчас сверху покажу. Вот шпилька. Крепеж компрессора. И вот еще одна. Вот такая кругленькая. Сейчас свечу на нее как раз. Так, открутил я компрессор. Смотрите, когда будете снимать, здесь такая резиновая типа уплотнителя. Ну, как бы с колечком такое. Вот главное его не потерять. Так-то в ремкомплектах они есть, но у меня сейчас ремкомплекта нет. Короче, что, все, снимаем сейчас вот эту крышку. Так, ну что там у нас за дела такие? Ну, есть выработка-то, конечно, но, блин, опять ничего такого критичного тут нет. Значит, может, компрессор вообще долбит. Распредвал-то вроде бы еще походит. Вроде еще ничего. Ну, не считая там вот этой выработки. Но это еще не критично. Так. Надо смотреть толкатели. Сейчас буду снимать, тогда смотреть толкатели. Чтобы сразу проверить, пока тут все открыл. Может быть, стучит компрессор. Сейчас, если толкатели нормальные, значит, буду разбирать компрессор. Смотреть, что с ним. Так, значит, в общем, снял две клапанных крышки, два коромысла там с клапанами. И сейчас вот толкатели буду стаскивать, смотреть, что-то они меня смущают. Надо заглянуть вот в последнем отсеке. Я их уже заранее открутил. Здесь были гаечки вот тут на 17 и здесь на 12 два болтика. И теперь
Достаю толкатели и будем сейчас смотреть. Так, что тут у нас? Так. Ну и вот он у нас ряд толкателей. И здесь все нормально. Есть небольшая как бы выработка. Но никаких выбоин там, сколов, либо еще что-то нету. Сейчас я это все протру, помою, почищу и ставлю назад. И буду снимать следующий. Со следующей секции также. Сейчас открою все, посмотрю. Еще раз посмотрю распредвал. Снимать это уже не буду, смысла нет. В общем, ладно, ищем дальше причину.